братан, сейчас снимаю, короче, видео. Прорываюсь, куда мы с тобой ездили. Ходом пошел на 4 ВД. На 4 ВД пошел, короче, ходом, нихуя не получилось. Ну, короче, получается, блядь, надо, блядь, пониженно ставить. Здесь лед пиздец. И все, и поперли, братан. Ну, ручник. Ну все, братан, смотри. Блять, прикинь, с первого раза не прошел, братан. Тут пиздец лед. Не то что лед, тут, блять, ну как тебе сказать, тут пиздец по самое. У меня маленько затекло даже. Ну все, поехал еще раз. Ебать его в рот. Я проехать не могу, короче. С разгона! Прошел, братан!